Всем привет! Что-то я так не запустила свое видео, свой влог. Вот. И вот сейчас решила поснимать. Еще утро у нас. Ура! Утро. Вот. Что-то я так запустила уже. Все. Делаю это. Мне так может быть не слышно просто. Вот. Запустила я свой влог. Слишком что-то. Вот. И хочу вам показать один прикол. Прикол в том, кошелечки. Вот. Купила себе новый кошелек. Такой вот. Скажу сразу, некачественный, потому что он уже ободранный, весь облезлый. Купила себе новый кошелек. Сейчас посмотрим. Вот. Много отделений. Как у всех фотка. Не моя, конечно. Вот. Ну, потом будет моя. Кстати, ходила в новый магазин большой. Карточки раздавали. Новые. Ну, не карточки, карточки. В смысле карточки. Не карточки, а наклейки. Давайте я сейчас поставлю на паузу, достану и покажу вам. Да. Что, я уже достала их? А? Они падают, господи. Так, сейчас я посмотрю, ничего там не осталось у меня. Нет, вроде не осталось. Короче, большой кошелек. Тут еще для мелочи отделение. Смотрите, вот такие карточки. Вообще очень даже прикольные, но я не собираюсь их там тратить, как говорят, как делают. Смотрите, вот хопс. У меня тут карточка. Все из одного мультика. Это уже Немо. Вот. Тоже Немо. И вот эти два мультика. Такая карточка и такая. Я не знаю, что это за мультики. Вообще не представляю даже. Боже. Вот. Даже не представляю, что такие за мультики. Что вот. В каком-то магазине вот такие мне раздали штуки. Это у меня рюкзачок небольшой. И сам прикол, он такой вообще крутой. Что в этом шит? Сейчас я положу эти карточки. Тут вообще написано, что... Ничего я там не оставила, нет. По номерам нумеруются вот 35, 97, всякие разные. Первое, вот я вам поближе покажу. Немо. Вот, я не знаю, что это за мультик, что вот это за мультик. Напишите мне в комментариях. Вообще просто реально не знаю. И в школе, не в школе, там, извиняюсь за звук, сейчас поставлю. Ну вот зазвенел там телефон, не мой, конечно. В том прикол, раздали карточки, не карточки, деньги, игрушки. Здесь будет прикол в том, что у меня кошелек не пустой, а с баксами, со всякими разными. Что я не ставила? Вот мои денежки. И вот эти вот деньги, они просто нереальные. Вот это, эти две нереальные денежки. Вот такие денежки тоже они они реалистичные. Вот. Но эти не очень. Как-то вот эти тоже. Эти-то уж совсем не реалистичные. Но как? Я не понимаю, как их так делают. Вот. И мне типа для приколов. Вот. Так что будут ролики с денежками. Вот такой вот уже не реалистичная денежка. Потому что как такие деньги хранятся у девочки, как
у меня. Но это уже тоже нереалистичные, потому что они из игры. Вот, из игры у меня эти деньги. А эти вот нам раздают, так сказать вам. Вот, так что такие денежки очень даже реалистичные. Вот, если здесь 5, сколько тут? 5000 рублей. Это уже реалистичная денежка, но если закрыть цифру, точнее буквы не являются для платежным средством, закрыть не, то там будет написано являются платежным средством Банка России. Вот. Билет банка прикол. Билет Банка России это настоящие денежки. Такой вот я кошелек себе купила с принцесской тут. Сзади у меня тут такой замочек. Боже мой. Ой, уронила. Сзади у меня тут такой замочек есть, что ты не застегиваешься. Такой замок есть. Он открывается. Сейчас я открою. Вот. Он открывается. Вот так. Я его открыла. Да что ж. Поэтому. Вот я его открыла, и там у меня лежат чеки от магазина, то, что я покупала там. Посмотрим, что же я там купила в магазине в одном. Ой, вот, не так. Взяла я. О, боже. Я купили пользователь Андрей. Адрес. Так, что напиток 7 Up. Рускар. Чипсы, картошка. Короче, напиток 7 Up и русская картошка 2 пачки. Я офигела просто. Это я что-то разорилась для этого. Ну вот, бывает, я захочу такое. Что-то такое вкусненькое, что просто не удержусь, возьму деньги, пойду покупать. Ну, в общем, вот такой вот кошелечек, в принципе, нормально, он кожаный и облазит уже, потому что я давно его купила. Так, как, ну как давно? Недавно, нормально, примерно, суммы такой нормальной. Сразу хочу, кстати, сказать, вот такая вот для снятия лака жидкость. Фигня. То есть это не просто фигня, вот так вот вам буду говорить. А, боже, у меня наушники вытащились. Я свой микрофон опять засуну. Мне придется говорить вот так. Мне придется говорить вот так, потому что так меня, может быть, не слышно. Через наушники все. Вот, ну ладненько, давайте, ребятки, всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока-пока. Будут новые видеоролики, будут выкладываться. Пока.